Рад приветствовать. Печурка обретает вид. Огонь. Это каминная печь, топится из предбанники. Печь еще не готова. Еще ее надо заканчивать. Восторг. Вот смотрите, от чего можно получить восторг? Или кайфануть? Кайфануть можно от супер классного пара, когда его много, когда микроклимат 50 на 50, когда ты заходишь, тебе легко и есть много хорошего пара. Ты паришься и получаешь удовольствие. А потом, когда ты приходишь в парилку, в комнату отдыха, и вот видишь вот это, вот здесь, прям огонь будет отсюда идти и подниматься вот так. Он перед дверкой будет подниматься, есть такой водопад огня. Вообще зрелище такое классное. А ты сидишь перед комнатой отдыха, перед печкой, и так кайфуешь от этого зрелища. А огонь он завораживает, это так впечатляет поразительно. Мои печки могут впечатлять. Обращайтесь ко мне. Сделал классную печку.